Почему скрипит ваш пол? Большинство людей чаще всего винят мастеров, напольное покрытие или производителя. Но всегда проблема находится гораздо глубже. У меня в руках правило, это специальный инструмент для выравнивания, и оно стучит. Это значит, что это бугры. Допустимый перепад всего 2 мм, а здесь сантиметры. Пока основание не выровнено, ни одно, даже самое дорогое напольное покрытие не спасет ситуацию. Ремонт начинается не с красивого пола, ремонт начинается с правильного основания. Подпишитесь, здесь все о ремонтах А-класса.